веры посвящается нашим братьям и сестрам, судимым за проповедь Евангелия, прошедшим через нечеловеческие страдания в тюрьмах и лагерях, умиравшим от голода, болезни, непосильного труда, пыток властей атеистического режима, но в несломленной вере в Господа. Тем, чье поколение постепенно уходит с нашей земли. Посвящается программа телеканала «Импакт» «Герои веры». Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Герои веры». Николай Петрович Храпов, служитель Ташкентской церкви в Узбекистане в бывшем Советском Союзе, член Совета церквей, многолетний узник за проповедь Евангелия, поэт и писатель. Многие из его христианских стихотворений стали христианскими гимнами, такое как, например, «Привет вам, Христово, цветущее племя». В марте 2014 года в Русской Баптистской церкви в Брайте состоялся вечер памяти, посвященный столетию со дня рождения этого замечательного христианина. На этом вечере мне также посчастливилось быть. На вечере участвовали дети Николая Петровича. Предлагаем вам сегодня посмотреть в рамках нашей передачи этот интересный вечер. Дорогие, я хочу поделиться с вами той благословенной историей, когда Господь вдохновил меня и дал мне музыку на слова Николая Петровича Храпова. Вот как это произошло. Шел 1960 год. Хрущевская оттепель была очень короткой и быстро переросла в суровую зиму. Хрущев объявил открытую, тотальную войну всем верующим в Советском Союзе и заявил: «Скоро я покажу по телевидению последнего верующего в нашей стране». Начались суды над искренними служителями Божьими христианских церквей многих деноминаций. И вот такой суд над служителями, над пресвитером Николаем Абрамовичем Крекером и диаконом Яков Абрамовичем, был этот суд назначен в городе Отрадном. Мы собрались верующие, молодые верующие в доме брата Анатолия Зенкова, и сердца наши были преисполнены печалью. Мы молились без конца и просили Господа, чтобы Он укрепил дорогих братьев. И мы решили, что завтра на этом суде в городе Отрадном мы будем присутствовать, чтобы поддержать открыто наших братьев. И вот, находясь в этом общении, я был недалеко от пианино, рука моя, опираясь, невольно легла на крышку пианино. Я ощутил, что под рукой моей какая-то бумага. Я поднимаю ее и вижу исписанная эта бумага таким почерком замечательным, начинаю читать. «Привет вам, Христово цветущее племя! Рожденное в буре великой судьбой, вас грозно встречает последнее время, зовет на последний решительный бой. Сегодня сердца молодые пусть будут в биении одном на груди у Христа, а завтра, быть может, кого и поднимут толпой разъяренной на древо креста». Разволновавшись, я невольно остановился. Сердце мое было преисполнено такого удивления, актуальностью и силой этого стиха. Я спрашиваю, чье это стихотворение? И мне говорят, это стихотворение Николая Петровича Храпова. Медленно опускаясь на стул, руки ложатся на пианино, и я вслушиваюсь в себя, и духовный мой взор направлен к источнику вечной жизни, Господу Иисусу Христу, к Его престолу. И я, прислушиваясь, ожидаю, когда эти благословенные строки обретут крылья мелодии. И вдруг зазвучало внутри меня. Я начинаю играть и начинаю петь
И вскоре вот так вот все присутствующие услышали этот гимн, новый гимн, который Господь благословил родиться ему. И вскоре он полетел по всем церквам необъятного Советского Союза, рождая, утверждая молодое поколение и старшее поколение и на твердость веры и свидетельства в этом страшном мире. Слава Господу за то, что Он был, есть и вдохновлял, и вдохновляет всех нас. Аминь. Привет вам, Христово цветущее племя, рожденное буря, великой судьбой, вас грозно встречает последнее время, зовет на последний, решительный бой, вас грозно встречает последнее время, зовет на последний, решительный бой. Стеною стальною полкливое вымя, неверие ведет нам на лютую край. Сам видишь честнее ряды молодые, в решительной битве никто не отстань. Сам видишь честнее ряды молодые, в решительной битве никто не отстань. Сердечно всех приветствуем любовью Господа нашего Иисуса Христа. Мы рады приветствовать, кто сегодня смотрит нас, кто слушает нас в прямом эфире. И сегодня особый вечер. Вечер памяти Николая Петровича Храпова, благословенного служителя Божия, который посвятил себя, свою жизнь на служение нашему Господу. 17 марта было бы ему ровно 100 лет. И сегодня в этот вечер по инициативе родных, близких и друзей мы собрались вспомнить этого замечательного брата. Дорогие братья и сестры, здесь не происходит чествование или возвеличивание человека. Мы сегодня хотим на примере этого раба Божия посмотреть, как Бог его благословил. И не нам, а имени Господа да будет слава в этот вечер. Аминь. И Малахия, 3 глава, 16 стих. «Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это. И перед лицом Его пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его». Вот такое замечательное слово записал пророк Малахия. И мы знаем, дорогие братья и сестры, многие слышали проповеди на эту тему, на этот текст. Но мне хотелось обратить внимание, что перед лицом Бога пишется памятная книга о боящихся Господа и чтущих имя Его. Удивительно, братья и сестры, боящиеся Господа, тот, кто имеет страх Господень в своем сердце, о вас пишется памятная книга. Там на небесах Бог записывает все ваши деяния, все ваши поступки, все ваши дела. И однажды там перед небесным престолом мы предстанем, и Бог откроет эту книгу памятную и скажет: брат, раб Божий, раба Божия, вот ты это делал здесь, на этой земле. У меня все записано, у меня все отмечено, я ничего не упустил. И, дорогие братья и сестры, я с глубокой уверенностью могу сказать вам, что о брате, рабе Божьем Николае Петровиче Храпове в небесной записано, в этой тетради записаны все его дела, все его хождения, все его мысли, все его слова, все то, что он делал, живя здесь, на этой земле. И сегодня, дорогие братья и сестры, мы желаем только вспомнить о этом дорогом брате, как Бог его благословлял. Удивительно, дорогие братья и сестры, есть послание к евреям, замечательно, 11 глава. Ну и знаем ее называют глава о героях веры. В нашей церкви производятся библейские часы на эту тему, и мы подробно изучали этих героев веры. И апостол Павел пишет: имея вокруг себя такое облако свидетелей. Там перечисляются очень многие герои Ветхого Завета.
Я думаю, дорогие братья и сестры, вот этот список героев веры, он пополнится святыми, те, которые были замучены, те, которые испытали поругания и побои. И перед тем, как мы помолимся, дорогие братья и сестры, я бы хотел, чтобы мы, вставши, прочитали несколько стихов из этой главы и помолились. Чтобы в этот вечер, дорогие, мы не только вспомнили нашего замечательного дорогого брата Николая Петровича Храпова, который 28 лет, более 28 лет просидел в застенках лагерей и тюрем. Мы вспомнили наших отцов, наших матерей, те, которые страдали за веру евангельскую, наших дедов и прадедов. И пусть этот вечер, дорогие, будет назиданием для всех нас живущих, и особенно для нашей дорогой молодежи, которые сейчас мы как будто живем во времена относительной свободы. Но помните, дорогие братья и сестры, желающие жить благочестиво будут гонимы. Это Слово Божие. Невзирая, в каком строю мы живем, Бог сказал, будут гонимы. Возможно, дорогая молодежь, на ваши плечи, на вас тоже падет то гонение, которое испытали ваши отцы, деды и прадеды. И поэтому, смотря на этих героев веры, мы должны утверждаться в вере, укрепляться в благодати Божией, что Бог никогда не оставит искупленных своих. И давайте мы, вставшие, прочтем из 11 главы послания к евреям, с 32 стиха до конца. «И что скажу еще, – пишет апостол Павел, – не достает мне времени, чтобы повествовать о Гедеоне, о Вараке, о Самсоне и Ифае, о Давиде и Самуиле и других пророках, которые верою побеждали царство, творили правду, получали обетования, заграждали уста львов, угашали силу огня, избегали острия меча, укреплялись от немощи, были крепки на войне, прогоняли полки чужих. Жены получали умерших своих воскресшими. Иные же замучены были, не принявшие освобождения, дабы получить лучшее воскресение. Другие испытали поругания и побои, а также узы и темницу. Были побиваемы камнями, перепиливаемы, подвергаемы пытке, умирали от меча, скитались в милотях и козьих кожах, терпя недостатки и скорби, озлобления. Те, которых весь мир не был достоин, скитались по пустыням и горам, по пещерам и ущельям земли. И все сии свидетельствования веры не получили обещанного, потому что Бог предусмотрел о нас нечто лучшее, дабы они не без нас достигли совершенства. Аминь. Прошло со дня рождения, но в памяти храним мы свято Его пред Господом хождение и подвиг веры необъятной. Родился Николай в семье крестьянской. От юности Иисуса воином стал храбрым. На поле брани христианской служитель верный Богу был. Ему пришлось немало встретить лицом к лицу врагов жестоких. Но каждый раз, борясь со смертью, он шел к святой любви истокам. Под вой ветров, среди сугробов, склонясь в молитве пред Всесильным, он находил живую воду, мечтал о небе светло-синем. Творец стенанье слышал в буре, не медлил любящий с ответом, и ураган смирялся буйный перед лицом Христова света. Он видел счастье в днях суровых,
на жестких нарах, среди смрада, в противной арестантской робе, в пустынях диких Мангышлака. Ушел в отчизну неземную поэт с душою музыкальной. Там в сонме ангелов ликует, чей дух в борьбе был крепче стали. Послание апостола Павла к римлянам с 8 главы, 5 стиха и ниже. «Ибо живущие по плоти о плотском помышляют, а живущие по духу о духовном. Плотские помышления суть смерть, а помышления духовные жизнь и мир. Потому что плотские помышления суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Если же кто Духа Христова не имеет, тот и не его. А если Христос у вас, то тело мертвое для греха, но Дух жив для праведности. Если же Дух того, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела Духом Своим, живущим в вас. Итак, братья, мы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если Духом умерщвляете дела плотские, то живы будете. Ибо все водимые Духом Божьим суть сыны Божьи. Дорогие слушатели, желание сердца моего сегодня проповедовать о Боге Духе Святом, о Его проявлениях в жизни нашей с вами и о наших отношениях к Духу Божьему. Дух Святой является именно третьей личностью Божества. Из всех трех лиц Божества самая близкая к нам с вами, такая близость, которой во всех веках до Дня Пятидесятницы такой близости Бог не имел. Близость Бога осуществляется через Духа Святого ныне с человеком, живущим на земле. В нас живет Бог Духом Святым. Бог Отец известен живущим на земле через посредством. Известен Он был в законе, который был издан, в судах, которые производил. Бог Отец известен был вот через описание Библии. Видели Его в столпе огненном, в облаке, через ангелов. Бог Отец общался посредством ангелов. Бог Отец общался и общается с живущими на земле посредством чего-то. Потом мы с вами знаем, когда празднуем Рождество Христово, мы отмечаем, что это был во всей Вселенной величественный такой случай, когда Бог воплотился и приблизился к человеку. Человек видел Его своими очами, беседовал непосредственно с Ним, кушал вместе с Ним. Это воплощенный Бог в лице Господа нашего Иисуса Христа. А вот третья личность, личность Духа Святого, третья личность Божества, это Бог вселяется в человека, живет в человеке. Такой близости большей мы с вами не можем и представить себе. Даже вот такая близость, как у мужа с женою, по Слову Божьему, и в жизни действительно мы говорим, что это одно. И все-таки они друг в друге не живут. Есть вот друзья полюбят так, подруги полюбят друг друга. Хочется вместить сердце свое. Да нет, ну все равно ты рядом, в своем костюме живешь, и все. Чувства твои, а чувства-то хочется именно в сердце вместить. Вот это только принадлежит Духу Святому. Когда мы хотим возлюбившего нас,
и возлюбленного нашего Господа, иметь в себе это осуществление, самое высшее осуществление любви, в себе иметь его, не рядом, не обнимать его, не пользоваться его теплотой, а в себе его иметь. Хочу обратить внимание на эти выражения. Но вы не по плоти живете, а по духу, если только Дух Божий живет в вас. Дорогие присутствующие, это выражение имеет жизненно важное значение. Живет ли в нас Господь, живет ли в нас Дух Святой? Если этого нет, если это только по убеждению, это просто обман. Если кто Духа Христова не имеет, тот и не его. Поэтому вопрос этот сегодня очень важен, начиная с тех самых маленьких, которые понимают, что такое жизнь верующего, жизни христианина, и до самого старенького очень важно определить, живет ли в тебе Дух Святой, живет ли в тебе Дух Божий или не живет. Если Дух Божий в тебе не живет, если он не находится, то чей ты? Кто Духа Христова не имеет, тот и не его. Почему это определить? Живет ли во мне, пребывает ли во мне Дух Христов или нет? Это как раз предыдущее выражение нам говорит. Как вы живете? Если вы по плоти живете, то в вас Дух Божий не живет. Тот, в ком Дух Божий, тот не может жить по плоти, тот живет по Духу. А если он живет по Духу, у него и плоды этой жизни, у него и его жизнь свидетельствует, что в нем живет Дух Божий. А жизнь по плоти, как мы с вами говорим, это смерть. Почему для нас это с вами важно? Потому что жизнь религиозного человека может быть очень благочестивой жизнью. И мы иногда так увлекаемся, и мы заслуженно почитаем такого благочестивого человека. Но он это благочестие может религиозной выучкой достигнуть. Как мне приходилось встречаться с духовниками, которые в монастырской стене по 14 лет пребывали. А когда испытаний коснулись у одной тюремной баланды, оказалось, что вся его выучка монастырская ни к чему. Вся жизнь его была жизнью по плоти. Все его приятные манеры, все его здания, все это ничто, и он сам согласился. Я сказал ему, вот здесь ты только определил, что все твои знания, что духовная академия, что 14-летнее пребывание в монастыре тебе не дали для жизни вечной ничего. Ты прекрасный сейчас духовник, но ты не имеешь жизни вечной в тебе пребывающей, ты Дух Христова не имеешь. Поэтому очень важно, чтобы каждый здесь из верующих, называющих себя христианином, чтобы не был спокойным до тех пор, пока не определил, что действительно Дух Божий живет во мне. Это очень важно, дорогие. По Духу Божьему мы определяем, чьи мы. Это Дух Христов, живущий в нас, это Христос, пребывающий в нас и творящий свою жизнь в нас. Если этой жизни нет, мы мертвы тогда. Мы живем просто убеждениями, выучкой живем, и это при испытаниях обнаружится. Сейчас мы на таких двух положениях остановимся. Отношение Духа Божьего к человеку и отношение человека к Духу Божьему. Жизненно необходимые отношения Духа Святого к человеку. В чем они заключаются? Прежде всего, действие Духа Божьего пока еще среди нас. Первая его работа и первое его жизненно необходимое спасительное отношение к нам – это пробуждение человека, обличение его во грехах и потом покаяние. Есть некоторые очень обманываются в своей жизни, торгуются со своим спасением и так очень обманчиво относятся к голосу Духа Святого. Когда он говорит и свидетельствует, тебе надо покаяться, тебе надо обратиться к Господу. Эта душа отодвигает время своего покаяния
на годы, может быть, на месяцы, в крайнем случае, хоть на один день. Это очень опасное состояние, когда мы так несправедливо относимся к голосу Духа Святого. Дорогие мои, пробудится человек, мертвый по грехам, грешник, не может без Духа Святого. Сознание ему как бы не говорило, что он грешен. Он может плакать от своих грешных поступков. Но дело пробуждения – это не дело сознания, а это дело сердца. Сердце пробуждается. И это делает только Дух Божий. Пробуждает – это значит обличает. Это одновременно обличает тебя во грехе и зовет тебя к покаянию. Это называется пробуждение. Хочу обратить внимание здесь всех на покаяние. Почему я на это обращаю внимание? Потому что отмечены, и давно уже отмечены это случаи, когда общины наши пополняются невозрожденными людьми, людьми не покаявшимися, не имеющими истинного покаяния, а выученными, в религиозной семье выученными. Они рождаются, видят, как папа с мамой молятся. Они постоянно вот среди нас на собраниях бывают, как вот эти детки. Они уже знают наизусть и гимны, и все, и поют с нами. И нам кажется, что это уже верующие детки. А мне хочется сказать вам, детки, вот которых же к возрасту подходите. Вот подросточки, 11, 12 лет, 14. Детки, за вами остается покаяние. Если вы не покаетесь, вы жизни вечной не имеете. Вам нужно покаяние, в слезах покаяние о грехах ваших. О каких грехах? А такие, какие Дух Святой вам скажет. Он вам скажет. Никто, кроме Духа Святого, так не подскажет. Поэтому никто не надеется перейти вот из этого детского возраста и в члены церкви, и вот это вот ваше спасение нет. Почему? Потому что к покаянию истинному есть подделка. И подделка вражья. Слышат, как молятся, упали на колени, поплакать, как все говорят, а внутреннего стремления и осуждения греховной жизни нету. У него слезы не льются за его греховную жизнь. Дух Святой не обличает его. Это покаяние фиктивное и вводит человека в заблуждение. Покаяние должно быть сердечное. Оно может быть и в детском возрасте, сердечное, глубокое. Оно от него не отойдет. Вы встретите и сами можете свидетельствовать, когда у вас покаяния бывали в 7-летнем, 8-летнем возрасте. Оно постепенно притупляется, но совсем не исчезает, если оно было глубокое. Оно потом обновится, это покаяние, и все-таки приведет к возрождению. Поэтому христианские семьи, отцы и матери, не обманитесь, чтобы ваши детки не оказались в христианской среде, лишь только всего оформившие форму, или же, как говорят, обряд покаяния. Есть ли плоды покаяния? Есть ли новая жизнь в моем сыне, в моей дочке или нет? Не успокаивайтесь до тех пор, пока жизни Божьей вы не увидите в вашей дочери и в вашем сыне. Не успокаивайтесь. Это покаяние может быть фиктивное. Следующий этап совершается Духом Божьим, Духом Святым. Это возрождение. Это духовный акт. Он есть только в живой церкви Иисуса Христа, в живой, в Божьей религии. Никакие религии мира, как бы они красиво не были обставлены, как бы они обряды свои, как бы они литургии свои не исполняли, если они не достигают в душе человека возрождения, и если факт возрождения не является самым главным у них, эта религия ведет к заблуждению. Как бы ни подхорашивал, как бы ни воспитывался, в каком бы ты религиозном духе ни воспитывался, но в тебе пробудится твой плотской дефиоп, и когда-то он покажет себя. Кто не родится свыше, тот не может увидеть Царствие Божье. Это грозное предупреждение и очень важное для всех нас. Это вопрос вечности. Рожден ли я свыше? Признаки
невозрожденного человека – это жизнь по плоти. А дела плоти известны. Распри, разногласие, и гнев, и ярость. Если тебя не влечет к Слову Божьему, как к хлебу жизни, если ты можешь уживаться в семье и в церкви годами, не примиренный с кем-то из-за какого-то просто пустяка, ты в обмане находишься. Ты невозрожденная душа. Следующей жизнью необходимые действия Духа Святого – это водительство. Когда человек обратился к Господу, покаялся, когда он родился свыше, на нем Дух Божий полагает свою печать, принадлежность. Дух Божий ложит печать. Это мой, это христианин. Я живу здесь. Все видят эту надпись на тебе, кому ты принадлежишь. И бездна видит эту надпись и трепещет перед тобою. Потому что на твоем духовном лице печать принадлежности. Я принадлежу возлюбленному моему. Проволоки колючая. С большим почтением наши дорогие деды и прадеды, отцы и старшие братья, бабушки, матери и сестры, за ваше мужество и стойкость, за верность Господу. Вы наши герои веры.